Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться на метель. Я шел и думал, хотелось в такую погоду находиться на улице. Впереди виднелись нормальный человек и ходить по лесу. Приступ страха, я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как чья-то фигура, пытаясь приблизиться к метели. Сожрал арбуз! Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в... Арбуз! В комнату вошел... Арбуз! Нужно пустить старое блюдо. Нужно отсюда.